тот самый ужин, от которого в восторге останутся все. И готовится все это достаточно быстро. Картофель нарезаем и отвариваем для пюре. Тем временем шампиньоны мы мелко нарезаем и обжариваем их сначала с луком, затем добавляем сливки, смешиваем со специями и выкладываем на пищевую пленку. В середину мы добавляем нашу начинку и тертый сыр. Формируем вот такие вот котлетки, обваливаем их сначала в панировке, а затем уже убираем в духовку. Тем временем вареный картофель добавляем сливочное масло, молоко и сыр. Подаем все это вкусноту, украсив зеленью, и приятного вам аппетита!